И всем здорова, пацаны, вы на канале Мадара. И сегодня будет ролик топ-скины для богатых. И вы спросите, почему тебя так давно не было? А мне просто было лень снимать ролики. Ну ладно, не буду тянуть, присаживайтесь поудобнее, берите что-то вкусненькое, а мы начинаем. Сделай тише. Люди спят. Глазами красными взглянешь на меня, и что подумая, кто я, ну да. Полгода совсем никуда. Полгода. Чики, сладкие карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-бар-бар. Ну и вот такой ролик получился. Спасибо всем за просмотр. И всем пока-пока.